Ну, а тем временем наш автоэксперт Иван Зинкевич по заснеженным лесам охотится на ретро-машины. В его сети сегодня попался прародитель современных внедорожников. Причем... Как он там оказался в лесу, непонятно, Причем но нашел. Причем отечественного производства далекого 58-го mm -hmm. года выпуска Москвич 411 до сих пор на ходу. Кто-то выкинул, а он подобрал. Вот какой хозяйство. Насколько же состояние дорог определяет конструкторскую мысль? Именно советское бездорожье стало причиной появления Москвича 411. Эта полноприводная машина родилась на московском заводе малолитражных автомобилей в 1958 году. Собрано было всего полторы тысячи машин. Маловато на большую страну, поэтому и сохранились считанные единицы. Назвать красавцем 411 москвич трудно. Но интересен он тем, что по сути является одним из первых комфортабельных внедорожников с несущим кузовом. Давайте поближе Познакомимся с этой несправедливо забытой гордостью отечественного автопрома. Базовым автомобилем послужил Москвич 407. Точнее, его модификация универсал. Москвич 423. Теперь посмотрите вниз, какой у нее большой дорожный просвет. 220 мм. Спереди и сзади тут ресорная подвеска и неразрезные мосты. На резину не обращайте внимания, она от Волги. Молдингов нет. Под капотом 407 двигатель, простой и надежный, четырехцилиндровый, верхний клапан с чугунным блоком. При рабочем объеме 1358 кубических сантиметров он выдает 45 лошадиных сил. Питается мотор 72-76 бензином, сейчас такой не производится. Посмотрите, как ему тут одиноко. Нет никаких усилителей ни рулевого, ни тормозов. Кстати, рулевой редуктор от Победы. Салон знакомый, такой же, как у всех москвичей, но на полу появились рычаги раздаточной коробки и демультипликатора. Я не перестаю им восторгаться. В 50-е у этого вездехода были и приемник, и печка. Вообще, такой кузов – хорошее подспорье председателю колхоза. Можно и бригаду на работу отвести, и, сложив задний диван, запчасти к сломанному трактору доставить. Ну что, будем месить сугробы, покажем, кто тут хозяин. Но прежде для подключения ступиц переднего моста нужно надеть шлицевые колпачки. Теперь можно заводить. Подсос, ключ, заранее перехожу на полный привод, можно и пониженную включить. Такое впечатление, что я медленно плыву. Дороги-то нет. В 50-е проводили сравнительные испытания армейского ГАЗ-69 и такого москвича. Москвич оказался проходими. Кто сказал, что наш автопром никогда не отличался новаторством? Были такие времена, были. Только куда это все ушло?